разум работает в обе стороны. Повредим разум, ослабим вену. В смысле, повредить Годзиллу? Вот это? Единственный способ повредить эту тварь — атаковать ее со всех сторон. Окружим и попробуем попасть по болевым точкам. Какие нафиг болевые точки? Смотрите. Кто-то заманит ее вот в это ущелье. Остальные займут позиции на утесах. Атакуем ее сверху. Только один вопрос. Кто из нас будет приманкой? Давай их.